первый раз я проводил интервью. Как бы человек я не совсем публичный, поэтому если что-то не так, прошу сразу меня простить. Э, да, было такое у нас истории. Майдана у нас было много. Это вообще у нас такое понятие Майдан, можно сказать, традиционно украинское. Вот в 2004 году <связано> было первое. Я вам скажу так, отличие года, от 2013-2014 года, ну, просто колоссальные, они просто, можно сказать, Майдан противоречия. Почему? В первую очередь люди, которые там были в 2004 году, большинство людей это были люди э, как еще в советской закалки у них было очень такое... Тем более закалки не просто советской, а вот последнее, переустроечное поколение, которое было вот, и стало справедливости, хотело найти в чем-то улучшение жизни, смысл жизни. И они в этом Майдане видели решение вот этих вопросов. И, например, я отлично помню, что было в 2004 году, как этот Майдан собирался. Например, мало кто знает тот факт, что, например, в 2004 году Майдан собирался сам по себе. Ну, по крайней мере, у нас у нас. Я в своем блоге это э, описывал, рассказывал, как это было. Первых три дня, например, управление Майданом не было с Киева никакого. От партийных организаций, там, Батьківщина, была тогда, соцпартия и э, партия будущего президента Ющенко. Э, э, я, например, лично посещал эти штабы каждый день по несколько раз, и мне отвечали одно и то же. У нас нет указаний из Мы ничего не знаем, мы ничего делать не будем. И это было ровно первых три дня. Вот так было это в 2004 году. А, когда пришла к власти первая, так сказать, майдановая или помаранчевая коалиция, а, кстати, тоже интересный момент, когда первый Майдан закончился, все уже как бы победила, так сказать, помаранчевая революция, я своим ребятам, которые были в моем подчинении, сказал дословно. Так, ребята, они в нас уже не нуждаются по домам. Скоро мы будем с ними воевать. Вот, где это вот так это было, потому что я видел, кто приходит в власти, как, почему. У меня были ну, связи по Майдановской линии с разными городами, с разными регионами. И я видел просто как это, что приходит в власти ну, буквально действительно на волне народного недовольства. 2014 году все это было не так. Но между этими 2014, вернее, 2013 годом и 2014 годом произошло очень много изменений, которые меня перебросили с одного лагеря в другой. Причем я не скажу, что я сильно изменил свои, так сказать, мировоззренческие векторы. Проблема в том, что сам Майдан изменился, изменился кардинально. Если в 2004 году идея Майдана была в том, чтобы сделать жизнь лучше, то в этом Майдане, который был в 2013 году, эти идеи только прикрывались. Изначально идея Майдана была в том, чтобы изменить власть и все, и больше ничего. Причем я видел, у меня были... Скажем так, некоторые связи в этих бандеровских националистических кругах, я сам иногда, так сказать, очень давно в 90-х, э, не числился, но был, я не скажу, что я там был руководителем, не руководителем, просто э, сочувствующим, очень хорошо сочувствующим человеком, который, в принципе, знал многих лидеров, общался с ними и тому подобное. Я вам скажу, что когда эти люди пришли к власти первый раз, вот тогда я увидел э, тех людей, с которыми я общался в 90-х годах. Они, кстати, за это время съездили э, в Канаду, в США, провели там 3-4 года и вернулись с совершенно другими людьми. Ну, например, наш э, уже опять вновь переизбранный депутат города Сумма Олег Медуница, я его очень хорошо знаю. Вот, э, после того, как он вернулся из США, он совершенно другим человеком. Я просто видел в глазах этого человека, что он изменился. То есть это, можно сказать, профессиональный революционер, биоробот. То есть э, я сразу понял, что с такими людьми просто не по пути. И потихоньку начал уже переосмысливать общение с ними, отходить, отстраняться от них и тому подобное. Вот так я в принципе и перешел. Просто я видел своих бывших товарищей, которые прошли обработку соответствующую. Ну, я понял, что мне с этим людьми просто не по пути. И когда Майдан уже пришел в 13 год в нашу страну, я уже сформированный был антимайдан, если можно это сейчас так назвать. Ну вот так где-то я отвечу. Юрий, скажите, пожалуйста, то есть вы очень сильно подозреваете, что люди, которые выезжали на, в США и в Канаду, они все-таки проходили какую-то обработку там психологическую? Я уверен в этом. Я уверен в этом. Они не просто обходили, не обработку, а их готовили реально как революционеров. Я это знаю. Что значит? проходили обработку. Они готовились как профессиональные революционеры, я это отлично знаю. А зачем им это надо, надо было? Им что-то обещали что за это? Ну, давайте допустим, вот товарищ э, второй раз избирается в Верховный Совет. Как вы считаете, это достаточная плата за то, что он делает? Ну, быть депутатом, я не знаю, как в России, но ну, я тоже думаю, что это довольно прибыльно. А на Украине быть депутатом это супер-мега-прибыльно. Этот человек, один раз побывший депутатом, он обеспечен на всю жизнь. Но он стал вторым, второй раз депутатом. Ну, как вы считаете? А если сейчас все сейчас. это приведет к развалу Украины, что они от этого могут выиграть? Ну, причем том что попал туда, они уже обрезают себе путь назад. Вернуться назад, они, не, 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 не пройдя переподготовку, и не, как я говорю, заключив союз с дьяволом, они теряют все. То есть они и там они кем будут, и здесь вернутся кем? Кому нужны профессиональные революционеры, неудачники? Сколько их было на Украине, я думаю, не только на Украине. Это люди, которых забывают все при первом удобном случае. Поэтому у них-то попал туда, уже по сути выбора нет. Они идут, э, как волк идет по флажкам. То есть он уже не может ни влияет, не ни не ни повернуть назад. Он будет идти вперед, пока его или не убьют, или не он дойдет до цели. Собственно говоря, вот эти профессиональные революционеры Майданов, они идут именно по этому флажкам. Тут же, смотрите. Нынешнее руководство Украины, там Порошенко, допустим, вот же Яценюк. Они, это волки, затравленные, обставленные плашками, идут по своему пути. И не ни в их власти повернуть ни влево, ни вправо, ни назад. И на среднем уровне Майдановском это точно так же выглядит. У них нет пути назад. А какой процент населения как Украины прошли обработку такого плана? По вашему мнению. Очень процент это от населения Украины это просто сотая доля процента. я вам скажу так по Украине это где-то где-то ну, меньше тысячи человек это меньше тысячи человек это те кто выезжал но ну, наверняка же как они естественно это только те кто выезжал и стал серьезным так сказать ну, даже не то что не просто профессиональным революционером а тот человек который вокруг которого собирается группа уже здесь который профессионально собирает, сбивает под себя группу, которая делает то, что он скажет. Это только те, кто выезжал и кто проходил обработку. А и вот так... эти группы, которых они уже здесь обучали, у них-то есть возможность у этих людей как-то, ну не знаю, динафицироваться, наверное? Я понял ваш вопрос. Ну скажем так, есть разные люди, которые по разному сюда пришли. Например, некоторые люди, которые, например, общаются с теми людьми, с которыми я общался они пришли искать что-то хорошее, как я в свое время хотел найти в Майдане Первом. Эти люди, в принципе, вполне реально можно их вернуть обратно, адекватные, абсолютно люди. Есть люди, которые им никаких принципов нет. Ну, как я часто пишу в своем блоге, основная масса молодежи правого сектора, которая была. Ну, я видел ее только до сентября, потом я уехал. А основную массу я видел даже правого сектора, это где-то май у нас по сумам, июнь, даже немножко июль. Это люди, ну, маленькие бандиты, бандиты, которым объяснили, что вы теперь люди, вы можете бить милицию, и вам даже заплатят деньги. Правда, не всем даже и платили. То есть что нужно обычно маленькому хулигану из маленькой подворотни? Чтобы ему заплатили денег, чтобы он мог свою девушку повезти в кафе, и чтобы он и мог набить морду милиционеру. ему за это ничего не было. Ну вот с вами правый сектор. Потом э, уже, конечно, правый сектор сейчас формируется совсем по другим принципам, которые формировались весной. Сейчас это серьезная группировка, которая, я вам скажу, еще скажет свое последнее слово. Я смотрю, как она сейчас трансформируется очень профессионально, явно с американскими национарами в очень серьезную боевую группировку. Причем это видно уже на фронтах.